Летят, значит, два новых русских в самолете. Ну, летят, общаются между собой. Тут выходит друг стюардессы и на английском объявляет: уважаемые пассажиры, мы приземляемся в столице Непала, городе Катманду. 60% в этом городе болеют СПИДом, 40% туберкулезом. Ну, один по-английски ничего не понимает, спрашивает другого: а что она только что сказала-то? Она, говорит, сказала, что трахать можно только тех, кто кашляет.